І я тішуся і пишаюся тим, що пріоритети мого президентства були армія, і ми створили Збройні сили, мова, і ми захистили і відродили українську мову. І віра, і ми отримали томас про автокефалію православної церкви. Бабло, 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 і що раз бабло. Вот істиний дівіз многих. видимо, в украинском государстве. Бабло, оно всегда побеждает какую-то там армию и национальную идею. И це не новина. Эй, манны, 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 мы не просим каши манны, мы достаточно гуманны и нежны. Манны, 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 мы карманы, а карманам, как известно, денежки нужны. Верховна Рада, все сюда, до корыта, прибыл новый трон. Давайте. Я прошу вас займ... А почему так вышло-то? Что у вас, средств нету? То есть денег у вас не хватает? Средства у нас есть. У нас ума не хватает. Пошел и кеду купил. Они говорят, красивый.